Как могло произойти в нашей стране, которая, в общем-то, все отзывались как инфантильной и бесперспективные, вообще произойти Майдан и революция, на твой взгляд? Да не, ну оно как-то вполне, вполне, скажем, особенно сейчас задним числом понятно, что все вполне предсказуемо было. То есть и, и я тут единственное, что мог бы, скажем, вот так вот покаяться, извиниться, потому что мне, откровенно говоря, последние пару лет в это уже не верилось. То есть уже видна была перспектива, и я, откровенно говоря, не думал, что у нас столько столько умного народу и столько, скажем, вменяемых вот, вменяемого населения, которое способно на такой подвиг, ну, в принципе. А то, что должно было рано или поздно произойти, ну, нельзя шурку там, скажем, делать президентом европейской страны. Ну, действительно, мы же уже 20 лет уже, ну, в принципе, привыкли, что Европа. И тут урка, страна деградирует, ну, а в результате -то, это все же получилось точно сюда наоборот. То есть, и вот это вот вот это, наконец-то, культурно. Это культурная революция. Это революция между цивилизацией и варварами. Ну, это, что можно сейчас, очевидно, совершенно видеть. Вот, там, по поведению, скажем, идеологии русской, и, там по поддержке 70-процентной Путина, ну и так далее, по оккупации Крыма. Ну, может быть, ну это варварская цивилизация, как бы там, скажем, где-то середины 19 века и с идеологией, там, середины 19 века территориальная. И, э Абсолютно культурная как бы, страна, которая однозначно точно примыкает, геокультурно примыкает к европейской цивилизации. Все. Очень простая штука. Ты считаешь, что у нас произошла культурная революция? И ты считаешь, что сейчас поменяется ментальность людей, связанных с искусством? Или она уже поменялась, просто они этого не проявляли раньше? А дело в том, что даже последний арт-Киев осенью перед революцией, он был уже такой предреволюционный, это совершенно было очевидно. Что два последних, я по инерции не участвовал в трех последних арт-Киевах, ну просто, потому что то было уже такое гламурное, такое, скажем, жлобское вымирание какое-то. Ну, то есть это то, что да, попадало. Вот. А вот последний арт Киев я был страшно удивлен, что он какой-то такой уже какое-то предчувствие каких-то, вот, скажем, революционных перемен. То есть уже стало понятно, что, что это уже все, все, себя изжило. И тут бац и революция. И тогда все подтвердилось. Ну вот ты говоришь, последний арт Киев был более предреволюционным. Ты действительно это считаешь, как это выражалось в контенте? То есть в чем? В качестве искусства, в тематике, в чем на твой взгляд? В, в качестве это? искусства, в тематике и в явно уже не, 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 не скажем, направленности. Вот, э, экспозиций. Каким путем Украина будет двигаться дальше? Как -то. не, ну это просто очевидно, то есть как бы надо войну пережить, потому что третья мировая только началась и еще чем она кончится, как бы пока непонятно. А это второй этап, который я в своей жизни, да, это страшно напоминает 90-91 год, там, скажем, очень напоминает, когда Путь вливания в цивилизацию нормально. Мы гораздо сильнее повлияем на Евросоюз, чем он на нас. Дело в том, что мы огромная территория со своей страшной энергией. Даже в статьях нескольких там каких-то очень важных таких, вот, скажем, журналистов, теоретиков западных было написано, что вот Европа учись что вот вы уже жирные коты, которые просто как бы, ну, то есть уже типа того, что разленились и уже как бы перестали, то есть начали деградировать, в общем-то, на самом деле. А вот, вот то, что было на Грушевского, а потом то, что было на Институтской, вот это есть европейцы. То есть это люди, которые напомнили им о том, что такое Европа вообще в целом, в принципе, да, что как бы, что это, то есть, в принципе, лозунг то основной, внутренний. Это слово, которое несколько лет я все время напоминал всем, как-то оно было забыто, справедливость. Все. То есть, как бы, и вот сейчас то, что там санкции американские, то, что все то, что Путин не поймет никогда, то, скажем, и большая часть его населения. Это справедливо, да, это невыгодно, там, скажем, какие-то санкции, там, невыгодно кому-то, может быть, Америке, но это справедливо, то есть, скажем, справедливо, потому что, когда американскому народу угрожают, что его превратят в радиоактивную пыль, тогда уже, как бы, там, почем газ уже не имеет большого значения, то есть как бы и вот эта цивилизация возвращается в какое-то нормальное свое состояние, скажем, то есть точно так же, как сейчас искусство, то, что я вижу появляющееся, ну как бы надо ну, будет, завтра это очень заметно будет, что искусство будет не... У нас перестанут наконец-то уже вот эти вонючие рейтинги выстраивать. Что, типа, первая десятка, третья двадцатка, там, скажем, вот по, почем картины, как вот это вот, что, что это все уже как бы вот, вот это вот, скажем, вот эти вот такие примитивно-жлобско-рыночные отношения, они просто отойдут на задний план. Мы будем вливаться, ну, в, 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 своим путем, это, ну, очевидно естественно, будем вливаться просто в цивилизационный процесс, ну, то есть, как бы, в котором мы, собственно, и находились 25 лет назад, там, скажем, когда мы появились в 80-е годы мы были как бы одни из самых крутых европейских художников, имеется в виду, ну, как, как, явление целиком, так скажем. Итальянский трансавангард там Бонителиво выглядел очень бледно по сравнению с нашими голосиями Гнилицкими. А у нас есть сейчас эти голоси Гмелицки для того, чтобы с чем-то вливаться? Конечно, конечно. Есть молодое поколение, которое уже подтверждает свое качество, то есть, скажем, там, ну, мне это для меня однозначно очевидно, я давно как бы за ними слежу, ну, там, ну, понятно, что там Минин, Кадырова, там, Пикуль, там, и так далее. Тебя не обижают сейчас, наша страна разделяется на несколько частей? И неизвестно еще, как будет дальше продолжаться. Вот, а именно конкретно отделение Крыма. Да нет никакого отделения Крыма. Это, то есть э, в исторической перспективе там самое кратчайшее, я надеюсь, э, ну чем короче, тем, тем это лучше для Украины. Да нет, он будет, в принципе, как бы таким украино-татарским, ну скажем такое, это будет автономная татарская республика. Как думаешь, статус Украины и украинского искусства в целом культуры повысится после происходящего? В Европе, в Америке. Да он уже повышен. То есть ну, тут не в этом дело. Дело в том, что как бы я, то есть, не, я не надеюсь на то, что Украина там, скажем, опять же, такие как многие наши говорили, что вот как вот китайцы умеют лоббировать свое искусство, там еще кто-то умеет там, лоббировать свое искусство, там, да? а Украина вот не лоббирует свое искусство. Лобирую бизнес на самом деле. То есть то, что несколько вот несколько украинских художников наконец-то войдет достойно вообще, в принципе, займет свое место в каком-то мировом, скажем, цивилизационном. От... В контексте это неизбежно. Ну, мы, собственно, это как? Ну, есть какой-то там десяток-полтора художников, которые и так находятся в мировом контексте, как бы. Ну, то есть это просто приоритеты расставятся более правильно. То есть и самое главное, что молодым будет дана какая-то более, скажем, внятная такая, более честная перспектива. То есть не карьеры делать как бы себе какие-то, да, а просто находить свою нишу. Это будет тяжелее. В Европе, то есть не надо понимать, что революция, как бы и все остальное, что работать надо будет. То есть, вот, э... Наши готовы к тому, что... Нет, не готовы, но будут готовы. Я вижу точку отчета у тебя за спиной, вот это произведение. Это не точка отчета, это наоборот. Это какой-то результат. Мы страшно активны. Три месяца, естественно, я не мог заниматься никаким таким, скажем, вот художественным творчеством, каким нибудь холстом, масло, холст крил. голову это не приходило, я занимался. Вот, Группа Евростандарт во главе с ректором университета Андреем Зеленским мы занимались в принципе идеологической борьбой, скажем, не ну это в основном происходило в интернете. Немножко это немножко там выплескивалось там, скажем, там в граффити или там на там на счетах Майдана. Но вот это все-таки. А это вот сейчас вот наконец-то я пытался так для позитива нарисовать кубистическую картину на протяжении нескольких месяцев, как бы потом я понял, что она мне сама по себе совершенно неинтересна, пока там не появится. Вот этот э, мудак, которого я уже как бы ну там на, на многих там мусорках там, да, он у меня возле дома там скажем э, трафарет сделан как бы ну, это их там много это самое было и как результат просто сделал орнамент это хохлама то есть это элементы хохламы там это да, вот она. как бы это их такая раша простокваша как бы это, у меня элементы петрикивки часто были а это вот, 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 вот элементик как бы. Это чисто для, вот, для того, чтобы выплеснуть свои эмоции, то есть это, это чисто для души, просто потому что... И вот как-то я вот эту вот, эту вот занозу как-то вынул из себя с этим вот зеленым человечком и сразу полегчало. Эта сука забрала у меня мои пальмы, то есть, ну, у тебя тоже. Mm. Это же как бы вот ЮБК, это было тоже у меня такое предчувствие, то есть это и в текстах было, все время это ЮБК, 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 как бы вот я чувствовал, что что-то там не то. Вот такой рай, как бы кайф, ну такой совок, такая какая-то... Какая-то гнильца об этом какая-то предчувствовала. Ну вот сейчас оно вот это, вот это все оно и вылезло. Как бы вот, вот это вот и, и стало как-то очевидно и понятно. То есть свои какие-то культурологические итоги я подведу, но это мои абсолютно мои личные дело. Так что теперь крымские пальмы писать не будут? Нет, я же никогда не зарекаюсь. Это может наоборот, то есть что-то какая-то вспышка произойдет. это не имеет небольшого значения. Сейчас речь идет о другом, и что буду делать завтра? Вот это и есть свобода.